место места событий мы находимся на Харьковском танковом ремонтном заводе, где проходит техническое обслуживание номер два танки Национальной гвардии Украины. Сейчас будет произведен тестовый заезд после проведенных регламентных работ. Цель заезда тестового – определить работу, правильную работу всех условий и агрегатов, систем вооружения, систем огня. В тестовом заезде будет принимать участие главный оружейник завода и водитель-испытатель, механик-водитель-испытатель. За моей спиной находится испытываемая машина. Через 10-15 минут она будет выезжать из цеха, и мы будем по результатам заезда знать те проблемы, которые в результате теста могут проявиться.